Задыхаясь, я крикнула: «Шутка! Все, что было, уйдешь? Я умру!» Улыбнулся спокойно и жутко и сказал мне: «Не стой на ветру!» «Говори же, когда ты сердита, все, что душу волнует и мучит. Будем, друг мой, сердиться открыто. Легче мир и скорее научит». «Алина, сжалься надо мною. Не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои. Мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь, этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть не меня нетрудно. Я сам обманываться рад». Задыхаясь, я крикнула: «Шутка, все, что было, уйдешь, я умру». Улыбнулся спокойно и жутко и сказал мне: «Не стой на ветру». «Алина, жальтесь надо мною, не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои. Мой ангел, я любви не стою, но притворитесь, этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад». Задыхаясь, я крикнула: «Шутка все, что было, уйдешь, и я умру». Улыбнулся спокойно и жутко и сказал мне: «Не стой на ветру». У плетня, заросшая крапива, обрядилась ярким перламутром и, качаясь, шепчет шаловливо: «С добрым утром!» «Говори же, когда ты сердита, все, что душу волнует и мучит, будем, друг мой, сердиться открыто. Легче мир и скорее наскучит». Задыхаясь, я крикнула: «Шутка, все, что было, уйдешь, я умру». Улыбнулся спокойно и жутко и сказал мне: «Не стой на ветру».